Нуже салам тлолибугу хунзах телевидениел. Баби хулибугу иргадулуб цил харвазу передача. Жаҟасе передачалдын нужеца халхабизи бехулу. Районушлу ветернур Мухаммад Задиевусу районушлу адамазогун данчве. Ра администрацияда шибаб антли данделхит обитана ват атқал харуна. Шотода росут хорда жаниб цив чуабичана. Хунзақ районуда митлку районуда саканлу қал адамазду хутлуб оритарал спортивил қеца. Қо баққанан районуда раҷунил туристазу қоқаби цикунил ругу. Қолон қабіліп июнилда хунзақ росут Шахрудин Шамхала суцаралда бугиб маданията лукалайлда жаниб районулу ветернур Мухаммад Задиевус обитана районулу адамазулгун данчве. Авизе кола хадинеб дандичвет обит улибугин тотсебесиб нухал. Дандичвет обитана суал жавабаздылун. Районулу ветераси ботлараб суал тлези рес шөзи букинерли улун кигу антлал цебегу бихи забумбук-ана хассаб телефонулу номер. Хедингу суал тлези бехули бук-ана дандичвелда ахалшаразги. Жака хабдандил хебетлу эллабугу бишунцве дибот мул хазе нихер жамадатлу олиби олариби рақал. Цол таал кудя заман гуро, кудя срок гуро халти бихи забзе. Но нежака бажарав жо таал дежан нихеца оушин мусиле ме хабуна жака ола жаними. Цоха администрация директор тежугом кино вопросов нихеца арзикула жамаат кунцалах. Батис биола рунгутаби чөз мерки бичарбат биола, чөз биту бичарбат биола. Чёза олибугуна, чёза оларибугуна, кино вопросов, хвати бисони вопросов цоругуна, нежехраджуна вопросов цогидалугуна. Электронна раджал суал гиругу, изанхлигат суал гиругу, жауаплезик олиб суал, нежецатлела дикка бажарлы бажарлары суал бугунани администрация халду кабиругу, кинолго руководящий халду кабианер. Хезу бажарлы жун селбасин руководитель забиругу, администрация тугуру цогидал халду кабиругу. Жинда такара вопрос, у вас жинца жауаплезик колледжа. Хаб встречаги нетица процесс полос нахе дант бамукана жив кварталда жаниб жив полугодиялда жаниб хотя бы цото встречари жамааталды. Жив росконги бажарлары колошугу селбасын налдыгон колошуя росу жамаат бакарунги бажарлары эдин хвадислони халдыгилоноро. Хотя бы башты талды жаниб цонуга тадин данди ракарон жамааталгун беседа разыкола. Конечно, жака дал чайгрун раджунеджи, может быть, батизбил жодождор причина бе зам, или батизбил этли, ну раджуник раджун суал алтлунани, открытый суал. Шимниги нечези колору, фидасани бахчези колору, нежеца араб жуатли, араб суалак жауап кола. Койчу суал бугуна нежеха бажаролар, нежеца цехон таличастик цехон, бугуни кола кайда жауап на катлунги тлежонги телеро ечаси. Почти колошугу суал бугу и хигатил суал бугу. Действительно, зам ракун тарал, жамадат ургел бугел, синги жуду росаваз ургел бугел суал бугу. Аслиев Мурат хеп дандичвет обид иллиги бук-ана районулу адамазду хуртлор ругел олел улари раққазу битсин ва хел суалалт урази ра администрацияль кумек хабизи бук-инерли улунги. Аслиев қаидел суалал рук-ана рорхун лайтлел лува сахли цунилу даража борхи забилды хурхарал, нухал қачазды хурхарал, роса батли газ бачинилды хурхарал, хулилази халт абишолил хечул хиллу суал ва хелзи районуда чреза ругел шарт азды хурхарал суалал. Хединго районулу росабал хел унгут абилды сөрүк бугеб ахвал халылу суалги ва қуат абақ хечел чираққазул суалги. Районулу ветернур Мухаммад Задиевус қуана амбичулы духтлуна жаваб шибаб суалали. Хадин алдандич алторит изи ругол халда жаниб киго нухал. Районулу адамазду хутлуб ра администрация духун ва районулу ветерастихун божи лицики набииллу мурадалдылун. Қолой жабилib июлда администрацияда районулу уцаба зунух машлилги ахалшун районулу ветерасу заместитель Асадали Абдуразақо зунух машлилды қотлтобит ана шибаб антлил дандилхи. Дандилхи бабихулугу Асадали Абдуразақо цехре хабуна районулда исана сонуда жаниб чара қутбузда сөру қабули бугеб халтул ва решни қол бакарилды сөру бугеб ахвал хауllуги. Районулда бугеб экономикеб отделышлу нухмашлуле Патимат Набиева шпицаны кадастровый қимат абилды сөру қабун бугеб халт улги ваданды чуали ругел унгут абазулги.
Анчгоб хавали хасса порядок югли параменов и кадастровой и инвентаризационной стоимость Киеву. Кадастровая стоимость делда бакхар налог, инвентаризационная стоимость делда бакхарал. Тахакани кадастровый босулюгу. Вот для сравнения Киев параменов. Анч кадастровый цикл ткани босулюгу инвентаризационной стоимость и плюс 20% от разности между кадастровой и инвентаризационной стоимостью на 2020 год, потом 40%, 60% и за 4 года полностью кадастровые операции. Значит, один из каналов кадастровой стоимости определит горы и инвентаризационные гибуги базовые пляшки. Значит, базовый он налоговый инспекция с босил базовый он площадь паренева живжи дома 50 квадратных метров налоговый вычет олю, льгота бук, а букунге 50 квадратных метров асвакс колю. Площадь бихизет изу хагавак зресечу. Цельхагадин цельху инвентаризационная стоимость 1 рубль люгу, 100 рублей люгу. Вообще-то нереально хагадин базовых. Нежецому ушел под агнух чеки по кадастровой инвентаризационной стоимости объект 560 объект колледж общего около 4000 объектов яхцал. Дандилиалу ахиралде бицана районулу унқол да анцкосонт убайлда хурхун харизи ругел тадбира зуги ва хеб юбилет обид илалде району да ругел жамиал бакал қачайлу суалги. Юбилет обид изебуго август моцлу қолошуа билиб қойылды. Олантла билиб июлда Ниле районында Дагестан Республикасы халқиып собраниялды депутат Хучбар Осунух Матлелды ғотл шытоды розут бугиб хорини бичаны он қазар гуанысы фарел чуа. Хеб хор хабун исана бали бугол хабго сон. Аслиеб Мурат хеб хор адамыз убажарил дырлун хабиел ли буг ана хени бжаниб чуа эзабизе буг инерли улун. Ва Ниле районуда туризм себет эзабили улунги. Qoba qan'an Nilе районуда цикун нилруго чуа колел ва хеб куялды ротли бугел адаманги. راك ألتو بوجوك أنا عن خيركو هب حرد حوخ باقي زراج أن العدامة كينو جشارت أكيد شزاريزي هدين خدال حرد سوير وترون روجو بات إباد إل تايبايلو قطبيجي Олошуа билиб июлда хунза кросут Расул Хамзату суцарал да бугеб спорт комплекс алдат обитана каншу қаладамыз да хутлоп спортивил қецал. Хел қецаз да ахал хиабуна митлго командел. Қецаз уқарбуги бутел да ахал хиабуна районулу бетерсу заместитель Шамил Амаевас ва Дагестан Республикалу каншу қаладамыз уцуллилу нухмаллулу Хавлатиб Назир Хажиевски ва Жамил уцабазу Церекабазги. Проведение подобных мероприятий стало хорошей традицией. Даже наши горные районы, несмотря на все сложности, последние годы проводят мероприятия и заражают друг друга. Я думаю, что сегодня будет бескомпромиссная борьба, а самое главное победит дружба. Пользуясь случаем, я хочу выразить признательность руководителю счетной палаты Хунзарского района. Для организации очень важно условия, в которые они работают. Поэтому эта организация предоставила помещение нашей организации. Еще раз приветствую всех, всем удачи и успехов. Аслиеб Мурат қецал торит иллибук ана канлу қаладамаз дохутлоб спорт ибит изаби ва хезда жидер губуки бхунгут иллач губук ини телли улунги. Хер қецазда рихи зарунрук ана хадусир спортивил тайпабиги. Шахматал ва шашкабихай арм спорт ва тадахаб атлетикалу тайпабиги. Абизи колу қецал торит анин тадианаб даражылды. Ахал сарал разил қаидел. Кинавниги қецазда ахал хиабуну лапқол да шугу чиес. Дахал цереан қойзден Ниле районуда халтулаб сапар кун рач унрукана Дагестан Республикалу туризмалу кун халқил промыслазу министерстволу вакил заби. Аслиеб Мурат хеб халтулаб сапаралу букана хунзақ районуда туризм цебет эзаби ва районуда ругил берцинал табиел ва тарихалу бакал адамазда лазариги. Хелт ади рач арал халбал шуану хоцот росул бугеб Дагестаналу киябилев имам Хамзат хилцарал да бугеб мемориалеб комплекsaldi Матласти хениб хал хабуну хавалда самбачараб тло виа ферата ва кваритасан қушт улиб зи план налда сверуқ цодорли личеза рунругел шарт азухки. Хединго хел шуана илля росул бугеб халбадерил роқобиги. Тади рачарал халбадерил хунзақ районуда халтулаб сапарлу ана хоцот росул Зайнабил халбадерил роқоб.
Районното туризм цебет эзаби Лумурадл Дарули Ругель Халт Абазу Бицана району Шубет Эресу заместитель Шамиль Амаевский. В этом году мы с помощью Шарипа, нашего друга, запустили экстремальный туризм. В частности, это Via Ferrata и Zipline. Это как каскад переходов таких туристических экстремальных аттракционов в виде висячего моста, лестницы, которую надо подниматься по скалам, и троса, который натянут на длине 430 метров. В общем, человек цепляется в специальном снаряжении за этот трос и со скоростью будет спускаться до финишной черты, оттуда уже по лестнице. Скорость 50 км в час. И кунацкие домики. Пока у нас небольшая проблема есть в гостиницах, мы размещаем наших туристов, наших гостей в частных домиках. Это кунацкие домики, сделанные в стиле тех времен, как жили наши предки. Это село Цада, село Хунзах, Батлаич, Сиюх, Хариколо. Это вот те места, где находятся у нас кунацкие домики. Вот. И основной упор, конечно, это Матлас. Матлас всегда хотели развивать. И вы знаете, наверное, слышали про лыжный курорт, который планировался открывать. Я думаю, что в ближайшем будущем все-таки этот проект будет. Да. Много туристов приезжает вообще? Примерно, я думаю, в прошлом году нас посетили около 3,5-4 тысяч. В основном это выходные дни. Я думаю, что это будет все нарастать. Очень много и приезжих из-за границы есть туристов, и в основном с России, Дагестана очень много. Я думаю, что мы только на начальной стадии развития. И все будет впереди. Хале ахирал дишана Нижер жаqa передача хал хабура лухбаркала ликрихи за комбатаги хабар алхик алраайги.